Друзья, приветствую вас на канале, на котором я делаю обзор и отчет об эксплуатации автомобиля Haval H6 третьего поколения. Вначале несколько свежих новостей. Первая новость из разряда не совсем приятных. Несколько дней назад произошло повышение цены на автомобили Haval. Теперь цена автомобиля Haval H6 в комплектации топ составляет вот такую вот цифру. Теперь автомобили стоят примерно на 10% дороже. На моей памяти это второе повышение. Если взять цену, за которую я покупал автомобиль, сравнить с той ценой, то разница составит $5500 в сторону увеличения. Неплохо так для автомобиля, который критиковали за то, что он дешевеет уже на автовозе. И выезжая из автосалона теряет 25-30% своей стоимости в лучшем случае. Конечно же, я повторюсь, меня этот факт не радует. Всех покупателей этот факт не радует. Если мы посмотрим цену в Китае, то она осталась такая же. Цена в Китае не изменилась для внутреннего рынка. Она как была 157 тысяч юаней, так осталась сейчас. Но тенденция на увеличение цены даже в долларовом эквиваленте наблюдается. Зато в нашем случае мы можем покупать автомобили без навязывания всяких допов, абсолютно по, скажем так, голой цене. Никто вам не навязывает допы. И ирония ситуации в том, что теперь уже никто не сможет назвать наш автомобиль дешевым. Также уже многим известно о том, что доступна к заказу лимитированная версия автомобилей в черном исполнении. Автомобиль имеет черный цвет кузова, имеет черную решетку и черные диски. Также по пути в автосалон движется партия автомобилей Dago. Скоро появятся новые владельцы. И даже был уже замечен один в Киеве на очень-очень модных номерах. Уже специально пропускаю и ухожу от темы от таких автомобилей Great Wall, как Jorion, H9, пикапы. И смысл моего вступления сводится к тому, чтобы показать, какую бодрую динамику показывает торговая марка на нашем рынке, а также на тех рынках, где она представлена. И на фоне того, когда большинство именитых производителей испытывают трудности, сокращают производство, то видим, что Haval показывает очень хорошую динамику. Приятно осознавать то, что в свое время ты сделал правильный выбор. Конечно, у нас, как у владельцев, иногда возникают вопросы, иногда бывают и поломки, иногда случаются вопросы по качеству сервиса. Так или иначе, я всегда стараюсь быть в курсе таких ситуаций. Один из курьезов. Сам себя смеюсь уже почти неделю громким хохотом, потому что с самого начала владения автомобилем я эту функцию не обнаружил. О ней ничего не сказано в инструкции, и потом уже стала появляться информация о том, что автовыезд существует на Джелайнах, а также я видел в роликах такую возможность, но почему-то считал, что у нас такой опции нет. На самом деле, если вы поставите автомобиль преграду спереди, преграду сзади, то при нажатии на парковку, выборе парковки, вы увидите две стрелочки с возможностью автовыезда. В таком случае автомобиль имеет способность выехать самостоятельно из парковочного места, аналогично тому, как он может заехать на парковку. И уже не терпится перейти к основной теме ролика. Появилась опция, говоря правильнее, возможность, которую мы, владельцы, даже не ожидали. Но с ее появлением наша жизнь, наша эксплуатация автомобилей станет гораздо приятнее и интереснее. Речь пойдет о том, как во время движения автомобиля в режиме адаптивного круиз-контроля, то есть когда происходит удержание в полосе, то машина тормозит при прохождении поворотов. Это происходит при небольших скоростях, и также это происходит при средних и высоких скоростях. Когда я впервые обнаружил эту особенность автомобиля, я о ней очень подробно рассказывал. Потом чуть позже я пытался искать варианты, как с этим бороться, то есть при вхождении в поворот заранее нажимать на педаль газа, но по сути это не совсем правильно, потому что автомобиль находится в режиме торможения,
и одновременно в режиме акселератора. И недавно, проехав 3000 километров за 3 дня, я понял, насколько это неудобно, а иногда даже порой и опасно. Давайте посмотрим на конкретных примерах. Существуют дороги, правильные дороги, автобаны, которые ровные, у них нет перепада по высоте, их строят, если нужно, делают туннель, если нужно, строят мост, у них минимальное количество поворотов вправо и влево. И вот как один из примеров такой дороги, у нее протяженность около 600 километров, 4 полосы, абсолютно пустая, ровная дорога. По такой дороге вы можете однажды, включив круиз-контроль в начале, выключить его только, скажем так, в самом конце дороги. И отсутствуют те повороты, в которых бы наша машина притормаживала. Это, конечно, условия самые идеальные, таких дорог мало, и не каждый день нам удается по ним ездить. Это пример, когда я веду Citroën, но смысл от этого не меняется. И вот пример дороги, по которым приходится ездить чаще. Конечно, шикарный, свежий, ровный асфальт, идеальная разметка, которая хорошо читается ночью. Но вы посмотрите, как происходит уход с полосы, и таких уходов, таких вариантов решения с полосами в последнее время я заметил на наших дорогах очень много. И каждый раз машина будет притормаживать. Еще один пример. Каждый бы захотел обогнать фуру в данном случае, используя любой момент. И представьте, к чему бы это могло бы привести, если бы машина была на круизе. Сам по себе маневр обгоняющего не совсем корректный, но зато очень хорошая иллюстрация для того, чтобы показать, как сделаны съезды с полос. И в режиме круиза этим пользоваться практически невозможно. На старой существующей дороге был положен идеальный новый слой асфальта, но сама геометрия дорог осталась прежняя, остались резкие повороты, остались перепады по высотам и все сопутствующие вещи, которые делают езду на круизе невыносимой, а порой даже небезопасной. Представьте, войти в такой резкий поворот ночью, каждый раз машина будет делать торможение в режиме круиз-контроля. Кажется, ярких примеров уже достаточно. И вот, на днях прошла информация о том, что в некоторых странах уже производитель начал отправлять патчи, то есть обновления прошивки, при которых торможение в поворотах сглаживается. Прошу обратить внимание, что обновление стало появляться лишь в последних числах декабря. Не до всех еще это доходит, не все еще могут знать об этом. Я обращался в наш главный сервисный центр, но они о такой возможности пока еще не слышали. Но я очень надеюсь, и у меня есть абсолютная внутренняя уверенность о том, что это все же будет нам доступно в ближайшем будущем. Но здесь существует такая, скажем, небольшая проблемка. Некоторые сервисы, самые ответственные, которые действительно разбираются и находятся в теме, они получают эти патчи и для своих клиентов приглашают их путем смс-оповещения и устанавливают. Но не все сервисы работают на таком уровне. Часто ты сам должен обратиться, а часто ты должен добиваться или ехать в другой город для того, чтобы установить себе то или иное программное обеспечение. Здесь пример сообщения, можете поставить на паузу и прочитать более внимательно. Здесь автоперевод с английского, поэтому он слегка коряво звучит. Но в нем человек описывает свою процедуру, о том, как он сам обращал внимание дилера на то, чтобы найти этот патч, потому что те не знали о его существовании. Но факт есть факт, и на сегодняшний момент уже многие люди установили себе это обновление, пользуются и счастливы от этого. Я со своей стороны обещаю максимально узнавать об этой ситуации и информировать вас, где и когда это появится, где и когда можно устанавливать. Этот патч, это обновление будет устанавливаться путем подключения компьютера к вашему OBD разъему и примерно аналогично тому, как снимается лимитер при достижении 120 км в час.
Следите за новостями, чтобы ничего не пропустить, рекомендую подписаться. Я все же испытываю глубокую уверенность в том, что нам тоже такая опция будет доступна, и эксплуатация наших автомобилей станет гораздо приятнее. Желаю вам удачной эксплуатации ваших автомобилей, всем мира, добра и до скорых встреч!